Всем привет, робосистемы. Короче, сейчас я буду на мотоцикле UBR 125 чистить задние колодки, потому что они у меня скрипят. Вы сами посмотрите. Вот вы слышите, как колодки скрипят. Еще раз продемонстрирую. Вот сейчас буду снимать заднее колесо, снимать колодки, все это хозяйство чистить. Так. Я смазал вот эту фигню. Сейчас хорошо снимается. Так. Достаем ключики. Берем ключ вот этот на 22 и на 17. Откручиваем заднюю ось. Так, теперь накручиваю натяжительный болтик. Как он тугой. Так, открутил. Снимаем. Оп. Брать кручу, чтобы не потерять. А нет. Вместе с этой штучкой. Теперь откручиваю тягу, на гвоздик сделан. Ключ на 12. Опа. Так, тягу я снял. Теперь достаю заднюю ось. Постучать. Достаю. Оба-на. Так, снимаю заднюю цепочку. Вот так вот. Так, и выкатываю колесо. Вот, втулочка выпала. Сюда потру. Потом почищу. Снимаю заднюю звезду. Демпферы. Еще живые, родные, чутка износились. Так, снимаем то место, где происходит скрип. Что мы видим? Мы видим блестящие колодки. Вот на них осела вот эта пыль металлическая и притерлась. Сейчас их надо снять, почистить и поставить обратно. Так, протру внутренности барабана. Ой, сколько пыли. Пройдусь немного щеточкой. Сейчас почистим немного колодочки. Тут желательно смазать надо. Сейчас я их сниму. В принципе, колодки еще не надо менять. Вот тут есть 3 миллиметра запас. Так, аккуратненько сниму. Оп. Вот так вот. В принципе, хватит. Сейчас почищу. Это надо, наверное, сделать шкуркой. Так, теперь надо снять вот этот блестящий слой, который очень сильно скрипит.
Я это уже делал один раз на этих колодках. Сейчас снова надо сделать это вот до такого зеленого цвета. Блин. Разделались. Протрем сухой тряпкой. Главное, чтобы мазута на ней не было. Вот такие вот стали чистые колодки. Так, ну а теперь мне нужно одеть эти колодки обратно. Да, это не легко будет. А может, легко. Давай. О! Быстренько одел. Вот это что-то туго ходит. Надо смазать сам рычаг внутри. ВДшкой побрызгать, что ли? Колпачка у меня нету. Не знаю, потерял где-то. Главное, чтобы ВДшка не попала на колодки, а то они будут потом скользкие. ВДшка вообще прикольно чистит поверхность. Сейчас надо смазать вот это место, чтобы тормоза хорошо возвращались. Это место нужно смазывать аккуратно, сильно не мазать. Иначе может попасть смазка в колодки. Здесь снаружи чуть-чуть и снутри. Так, все. Лишнее я уберу, чтобы на колодки не попало. Так, все готово. Так, ну все, вставляем это все хозяйство обратно. Оп. Оп. Вот так вот они тормозят. Одеваю обратно звездочку вместе с демпферами. И закатываю колесо. Одеваю цепочку. Ставлю обратно проставку. Вставляю ось, поднимаю колесо. Оп. Так, здесь тоже проставочка есть. Оставляю, одеваю натяжитель. О, наконец-то. Фух, это самое сложное при снятии заднего колеса. Ее обратно одеть. Все, я кручу гайку. Обратно одеваю тягу. Оп, пошло. Вставляем болтик задней тяги. Так, легонечко. Слабовато цепочка. Чуть ослаблен натяжитель. Подкручу. Оп. Также с другой стороны. Натянутый. Все затягиваем заднюю ось. Так. Вот, другой
свое дело. До конца затяну этот болтик. И надо поставить штопор. Это шестигранник. Сделаю на него. Ставлю его сюда. И жму. Вот так вот. И вот так вот прикручу. Все, болтик никуда не денется. Ну, скрипа нету. Сейчас разгонюсь немножко. Шепчет тормоза. Вот и все, ты боялась. Только юбочка помялась. На этом все. Кому понравилось это видео, ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал. Врубай.